игрушки. Уронили Мишку на пол, оторвали Мишке лапу. Все равно его не брошу, потому что он хороший. Идет бычок, качается, вздыхает на ходу. Ох, доска кончается. Сейчас я упаду. Спать пора. Уснул бычок, лег в коробку на бочок. Сонный Мишка лег в кровать. Только слон не хочет спать. Головой кивает слон, он слонихе шлет поклон. Самолет построим сами, понесемся над лесами, понесемся над лесами, а потом вернемся к маме. Свою лошадку. Причешу ей шерстку гладко, гребешком приглажу хвостик и верхом поеду в гости. Нет, напрасно мы решили прокатить кота в машине. Кот кататься не привык, а прокинул грузовик. Наша Таня громко плачет, уронила в речку мячик. Тише, Танечка, не плачь, не утонет в речке мяч. Зайку бросила хозяйка, под дождем остался зайка. Со скамейки слезть не мог, весь до ниточки промок. У меня живет козленок, я сама его пасу. Я козленка в сад зеленый рано утром отнесу. Он заблудится в саду, я в траве его найду.